Ну что, я пришла поливать свою плантацию, девочки. Это я покупала, мы покупали мусорное ведро для других нужд. Вот, поэтому меня очень спасает дождевая вода. Еще у меня в гараже куча фазенда. Еще у меня в гараже очень много банок из молока. Я туда набрала воду, запаслась на нашу жару. Предусмотрительная я женщина.